канал Дима, и мы играем в танки. Как вы видите, вышло обновление, и тут все поменялось. Так, сразу, немедленно пошлите в бой. Простите, если что, за посторонние звуки. Так. Я начинающий блогер. Подпишитесь, пожалуйста. Ну, если вы не против. А то я удаю, блин, с Ютуба. Но я постараюсь, честно, снимать. Вы только тоже старайтесь для меня. Я просто хочу... на. Не очень хочу от вас ваши подписки. Вот видите, если вы не подписались и не поставили лайки, то видите, что происходит? Ребята, видите? Так, ну вы видели, ребят. Сегодня, кстати, я открою 10 уже ящиков. Мне может, кстати, выпасть, если вы не смотрели прошлую серию, посмотрите, и вы, наверное, сможете понять. Там вышел новый танк. По-моему, его зовут... Не помню, как честно, ну, по-моему, батарея, да, батарея. И вот, я его, наверное, смогу вывести, если мне повезет. Опять же. Ах ты ж, наш! На! Да вы видите, блин, как лагает просто. Из-за такой месивы. Обычно, когда я еще не начинал снимать YouTube, я просто вот так вот, первое, вот этот вот сундук один набил, все, сразу же открываем. Ну, это было прикольно, так сказать. Ну, вообще мне не нравилось. Я их еле накапливал, блин. Ладно, все, пошлите. Так, пошлите, так. Кстати, напишите в комментариях, сколько у вас снега, у вас он вообще еще выпал? Вот на моей стране он еще вообще не выпал, честно. Вау, блин, он такой, все-таки жесткий даже. А, нет, не вообще. О! Чё? Ребят, вы видели как-то, блин? Он реально вроде бы очень слабый танк, но он мог бы вообще мне почти уже сразу убить, если бы не мой щит. Это ничего. Кстати, ребята, если вы не знали про такую фишку, вот заходите, вот видите, тут Инстаграм, какая-то тут птичка, Ютуб. И еще что-то, знаете что? Нажмите сюда и выходите сразу же. Вам там будут давать сколько-то там кристаллов. А вот последнее, видите, там ничего не дает. Ну, кстати, это очень будет классно, кстати. Для вас сразу же иметь нормальное количество так кристаллов. Вот, выговорился. Сейчас покажу вам танк, батарея. Вот она. Она круче вот этого вот. Не очень. Если он не выпадет сегодня, я буду орать, ребята. Я реально буду орать. Сейчас, ребята, гляну, что там. Есть тут хоть что-то. Так, скракен. Он вообще стоит 720, а по скидке 612. Ну, где мне, блин, достать эти большие, нереально большие деньги? Ой. Так, несколько... Так, сдоп усилить. Дополнительное
Понятно. Это понятно. Это ГГ. Ребята, это ГГ. Хотя... навряд ли. Да это по-любому. Это ГГ. Ребят, я же говорю, это ГГ. Чё? Если я сейчас его как-то убью, это я офигею. На! Чё? Как? Я его убью в следующий раз, когда он мне попадется в глаза. Я его ненавижу, честно. У меня срывает крышу. Да, о, ну это я его легко победю. Так, пошлите. Так, я думаю, очередь. Ну, это типа 2. Ребят, вы серьезно? Хотя, ну... это, наверное, все равно ГГ. Хотя, как я его бью тут, навряд ли. Как? Чё? Вы видели, блин, сейчас какая была месиво? Так, ребята, первые 10. Ой. Первые 10. Все, ребят, открываем. Первый. Ну, ничего не выпадает. Так, с второй ничего не выпадает, наверное. Бакс. Ну, нормально. Так. Ничего опять не выпадает. Хотя кобра. О! Так, с большой ящик, ребят, пожалуйста, скрестите пальчики. Блин. Маленький ящик. И, кстати, все равно довольно-таки долго открывается. О, большой ящик, я даже его не заметил. Опа. Да блин! О, ну плюс. Хотя бы, мне нравится, плюс 3 гема. Так, опа. Так, о, последний. Ребят, пожалуйста, скрестите пальчики ради меня. Я очень хочу, чтобы вы видели мои старания. Если вы сейчас батарея, я буду намного круче снимать. О, ребят, ну хотя бы интрига есть сейчас. Это, наверное, еще не конец. Так, продолжаем. Ребят, если с этого большого ящика выпадет что-то, ну, не считаются там какие-то усилители. Если какой-то любой танк выпадет, я не знаю, что я сделаю. Напишите в комментариях, что мне сделать, если мне выпадет с этого. Ой. Я вот ненавижу, блин, их перезарядку. Да, сейчас, наверное, моя это закончится, и он мне просто откокошит. Закрывай. Ох ты ж, нормально так. Вот видите, про что я говорю? Вот, ребят, видите? Вот, видите, ребят? Все-таки ему не помогло это. А вы помните такую? Ладно. Так, что тут у нас в мировой войне? Победа? О, офигенно.
Вот все разрушены. Вот, видите, Дима? Во, немного тут. О. Тут все порушены, кроме моей. Сейчас сюда добегусь. Да тут все побеждены, все. Так, ладно, пошлите. Сейчас. Это ваш... Да ладно, домой. Ладно, пошлите. Пошлите в бой. Кстати, спасибо за активность в том прошлом, когда я снимал. Мне там набралось 63 просмотра. Наверное, уже у вас там намного больше. Ну или немного больше. Так что, ребят, напишите, сколько у вас сейчас. Ё, блин. А вот и лазерку я вот вообще ненавижу. О, это, наверное, уже проигрыш легкий. Ну вы видите, что? Ну вы видите? Ой. А что-то меня защищает этот щит. Ох, вы видите, как его скручивает? Ладно, пошлите еще раз в бой. Простите, если что, за посторонние звуки. Я вам так буду очень часто говорить. Вы пишите, если что. Я могу и не говорить за посторонние звуки. Слышите? Мультик у нас идет. Я сейчас пацан. Так. Марвел. Как... Ё, блин! Так. О, похоже. Мировое задание. Что-то там. Так, суперитель. Ух, на. О. Плечо не поднимай левое. Девочка. Простите за вот такие вот слова. Ё-ё-ё! Алло, ребят, что это за приспидел? Приспидел? Или как там? Еще одна игра, наверное. И все. Откроем этот большой ящик. И все, ребята, на этом закончено. Но если выпадет, как там, батарея, я что-то сделаю, короче, не знаю что. На. Да, это легко было. Так, ребята, открываем большой ящик. Ну и ничего, конечно же, не выпадает. Ладно, ребята, всем пока. Подписывайтесь на аккаунт. Всем пока!